Друзья, всем привет! Предлагаем сегодня легкий эффективный комплекс для улучшения работы дыхательной системы и в первую очередь от кашля. Итак, стопы на ширине таза, стопы параллельно друг другу. Выставляем руки перед собой, сгибаем в локтях, собираем локти вместе, делаем вдох и раскрываем плечевые суставы, разворачиваем. Выдох, собрали. Вдох. Все движения делаем примерно 3 раза. Это первый день, а затем выводим на 5 повторов. Вдох и выдох. И еще давайте один раз вдох и выдох. Теперь делаем такое же движение, но меняем дыхание. Сделаем вдох, локти вместе, выдох, разворачиваем. Вдох, локти, ладошки вместе, выдох. Старайтесь лопатки толкать вниз, шею вытягивать, затылок назад. Еще делаем один раз. Отлично. Опускаем руки вниз, вытягиваем в стороны, немножко отводим от корпуса, делаем вдох, прокручиваем руку в плечевом суставе, центр грудины, толкаем в потолок, собираем лопатки. Выдох, сжимаем грудную клетку, можно опустить голову. Вдох, мягкие колени, вытянута поясничка, выдох. Вдох, раскрываем. С каждым упражнением мы удлиняем вдох и еще больше вытягиваем выдох. Так, чтобы у нас немножечко выдох был длиннее, чем вдох. И еще вдох и выдох. Отлично. Переходим к следующему движению. Руки расслабленно свисают вниз. Вдох, слегка отклоняем голову назад вместе с шеей, как бы слегка-слегка, не запрокидываем. А выдох зачерпывающим движением опускаемся вниз и задерживаем дыхание всего лишь на 3-5 секунд. Раз, два, три. Вдох, поднимаем, слегка отклоняем назад. Будьте внимательны, не запрокидывайте голову, отклоните только. И выдох, зачерпнули. И собрали горловой замок Джаландхара Бандха, придавили подбородок еремной ямочки, у кого получается, задержали дыхание. Опять вдох. Запрокинули голову. Отлично. Выдох. Зачерпывающее движение. Этот комплекс можно делать в положении сидя. Давайте еще один раз. Вдох. Вот у Сережи очень хорошо получается. Он отлично на вдохе. Смотрите, как расширяется грудная клетка. Он правильно вытягивает шейный отдел. И выдох. Вытянута шея. Вдавились подбородком в еремную ямочку, задержали дыхание. И вдох, расслабились. Отлично. Выставляем руки перед собой. Делаем вдох и поднимаем руки вверх. Выдох. Снова параллельно полу. Плечи, лопатки вниз. Вдох, вверх. Выдох. Вдох. Вот уже у Сережи очень вытянулось дыхание. Он особо и не прикладывал никаких усилий. Выдох. Вдох вверх. Выдох. И снова вдох вверх. И здесь вверху делаем небольшой вдох. Выдох вниз. Опять вдох вверх. Да, вдох, выдох вниз, вдох, да, вдох, выдох вниз. Еще один раз, вдох, да, вдох и выдох вниз. Отлично, расслабили ручки, вниз, трижды провращали плечики, сбросили напряжение. И уже можно присесть, занимаем удобное положение. И сейчас мы дышим с вами от полуминуты до 2. Желательно постепенно удлиняться, то есть довести этот вид дыхания до 2 минут. Делаем вдох через нос, а выдох скручиваем кулачок в трубочку и выдыхаем в трубочку. Глубокий вдох.
Мы сделаем сейчас в рамках занятия, в рамках видеоурока 10 циклов дыхания. Вот это второй цикл. Вдох, выдох. Плечики остаются опущенными, шея вытянута. Вы можете облокачиваться спиной, головой на удобную спинку сиденья, стула, например, или дивана. И желательно, безусловно, вытягивать, растягивать выдох, чтобы он был немножко длиннее, чем вдох. Первое время после этого комплекса у вас будет кружиться голова слегка. Это нормально, постепенно это уйдет. То есть мы еще и тренируем, делаем эластичными наши сосуды, улучшаем кровообращение. Прекрасно этот комплекс подходит людям с изменением в давлении. То есть нормализует давление. Конечно же, этот комплекс успокаивает, делает нас стабильными, спокойными, уравновешенными, улучшает работу сердца, легких, всей дыхательной, сердечно-сосудистой системы. Ну, еще один цикл, вдох. Еще раз повторю, все упражнения выполняем 5, 6, 7 раз, то есть постепенно увеличиваем количество повторов, а последнее действие делаем 2 минуты. Если есть необходимость, можно лечь, полежать, но часто тут немножечко такой тонус появляется, да, такое улучшение настроения, и вы уже ориентируетесь самостоятельно, нужна вам шавасана, расслабление или нет. Желаем всем успехов и до скорой встречи!